К нашему эфиру присоединяется Дмитрий Снегирев, военно-политический аналитик. Дмитрий, здравствуйте. Приветствую вас. Слава Украине. Доброе утро, Дмитрий. За приглашение. Хотим от вас услышать, во-первых, краткую аналитику по поводу этих самых ракет РАМ, насколько действительно сейчас могут повлиять на ситуацию на фронте, ну и, конечно, с политической, дипломатической точки зрения, насколько в данных условиях, когда Россия на фоне переговоров о мире продолжает обстреливать мирные города Украины, тем самым подавая сигнал партнерам, что, в принципе, с террористами договариваться не очень уж и просто, насколько сейчас стойкость поддержки является и сильным дипломатическим сигналом для России в том числе, что партнеры все-таки стоят на своем? Следует отметить, что это элемент военно-политического давления со стороны Соединенных Штатов. Заметьте, решение о передаче данного типа средств поражения, причем тактико-технические характеристики превышают знаменитые американские атакамсы практически на треть, принимается после удара Российской Федерации по предприятию, принадлежащему американскому капиталу на территории Украины. То есть Путин опять выстрелил себе в ногу, пытаясь идти привычной для него схемой повышения ставок накануне важнейших международных встреч, в том числе в моменте окончания войны в Украине. Российский диктатор попытался оказать давление на Соединенные Штаты и получилось наоборот. Речь идет о том, что количество атакомсов на складах армии Соединенных Штатов ограничено. Я напомню, за весь период активного характера боевых действий в Украине Соединенные Штаты передали данные средства поражения украинской стороне в количестве не более 100 единиц. А на данный момент идет речь о том, что нам передают авиационную крылатую ракету большой дальности, причем которая используется как средство поражения наземных и морских целей. Это классификация воздух-поверхность уважаемые коллеги, в количестве 3300 штук. Вот о чем идет речь то есть э, дают понять Российской Федерации, что логистика оккупационных войск на территории самой Российской Федерации будет находиться под тотальным контролем сил обороны Украины. А это в первую очередь аэродромы базирования ВКС Российской Федерации Миллера Балтимор, который используется российской авиацией, фронтовой и армейской, для нанесения ударов по позициям сил обороны Украины с использованием кабов и, соответственно, по мирным украинским городам. И замечу еще один весьма показательный момент. Пентагон и Белый дон официально не подтверждают пока информацию, но контролируемый. Вброс информации появляется как раз накануне визита Келлога. Причем делается акцент на том, что применение данных средств поражения возможно с разрешения американской стороны. А визит Келлога ярчайшее подтверждение тому, что как раз и во время визита будет обговариваться возможный характер применения данных средств поражения. 3300. Ну и коллеги, для российских телезрителей я процитирую аналитиков российских по поводу данных военно-технического данных военно-технического сотрудничества с американской стороной. Речь идет о том, что дальность этих ракет даже больше, чем у британских и французских крылатых, что создает дополнительные угрозы нашему тылу. При этом количество более чем 3000 единиц дает ВСУ возможность применять их в неограниченных количествах. Вот это оценка российской стороны. Они прекрасно понимают, чем будут иметь дело. То есть законные военные цели на территории Российской Федерации ⁇ это не только аэродромы, склады БК и, соответственно, командно-штабные пункты. Но в первую очередь это нефтеперерабатывающие предприятия Российской Федерации, энергетическая инфраструктура и предприятия ВПК Российской Федерации на дальности поражения. А причем дальность поражения будет зависеть, соответственно, от возможностей уже украинских пилотов. А я на... замечу, данные средства поражения как раз модифицированы под F-16, которые в последнее время активно передавались украинской стороне. И на вооружении сил обороны Украины на данный момент находится порядка 100 бортов F-16. То есть фактически неограниченная дальность применения данных средств поражения речь идет о том что16 заходит в воздушное пространство российской федерации и активно отрабатывает по законным военным целям на территории самой российской федерации увеличивая дальность поражения вот это и есть ответ соединенных штатов на ракетный террор со стороны российской федерации и заметьте коллеги данные э, характер передачи средств поражения как заявляет сам трамп дает карты украинской стороне во время мирных переговоров с Российской Федерацией, то есть увеличивают, усиливают наши переговорные позиции, с учетом того, что, еще раз подчеркну, практически вся европейская часть Российской Федерации будет находиться под активным воздействием сил обороны Украины. Спасибо вам большое за разговор, за то, что присоединились. Благодарим всегда вам рады и будем рады. В эфире телеканала Freedom Дмитрий Снегирев, военно-политический аналитик, был с нами на прямой связи.